Как я лоханулась с покупкой своего дома, начнем сразу по крупнику. Сантехник отдыхает. Я купила дом за наличные деньги, совершив перевод с одних инвестиций в другие, недвижимость, и посчитала себя умной. Когда я переезжала из Сиэтла в Мичиган, я не планировала больше работать. Для ипотеки мне нужна была справочка о доходе с работы. Я думала, тут без вариантов, кэш. Оказывается, я могла взять кредит, основанный на ценных бумагах, и могла продолжать получать на $1000 больше в месяц со своих инвестиций. Называются Margin Loans и Securities Based Lines of Credit. Оба позволяют занимать деньги под уже существующие инвестиции для других крупных инвестиций. То есть я могла бы каждый месяц продолжать получать по $1000, приумножая свой доход, и использовать чужие деньги для ремонта своего дома. Спросите, выгодно ли это, а проценты? Вот об этом подробнее я расскажу в следующем видео.